началом этого видео важная инфа. Вот сколько зрителей смотрят мой канал без подписки. Ребята, подпишитесь, пожалуйста, те, кто еще не подписан. Шишеловка. Блэд. Ты кто такой? Меня зовут Максим из компании Reflame. Пошел вон! Да я ж пошутил. Лох. Ну нахер. Что ты орешь? Не понял. Ну и что это за хуйня? Не, нихуя. На вот говна. 8 ебучих часов спустя. Кинулся, не откинулся. Вредно для здоровья. Пока на расслабоне, на чили. Я женат и подъезда, я не умею ничего делать. Что? Опять? Не лезь! Не понял юмора. Нет. Не свисти. Я устал, я ухожу. Это мистика. Водка пиво! Под конец корпоратива! А че ты крадешься? Замолкни. А муха тоже вертолет. Дурак! Как вкусно! 5 minutes later. 2000 years later. Ты лох. Ты че такая дерзкая? Ой, дурак! Говно! Все ясно. Не надо, что ой. Это вы кого вызвали? Какое дур... Дело сделано.